Ну вот, покрасили Логан наш. Красивый, блестящий такой весь. Глянцы. Ну, конечно, без косяков не обошлось. Мы не имеем красить без косяков. Вот так вот дверька стоит. Вот это вот. Я все-таки ее дожал, так сказать. Все теперь ровненько абсолютно стоит. Вот чуть-чуть подтарчивает, как и надо. Так вот все ровненько. Ну, это здесь, короче, мовиль. Пушечное сало вылезло, пока я там мазал. Надо будет оттереть сейчас. Здесь вот так вот. Все, здесь тоже пушечное сало. Везде торчит. Торчит везде. Такая вот. Влаган получился. Сейчас приедет хозяин. Найдет кучу косяков. И, как всегда, его не примет. Скажет, переделывай, Антоха, все переделывай. Мусор жгем тут. Вонючий. Получился. Как бы вот здесь вот что-то я пропустил мятинку маленькую. Ну, у нас была задача не сделать разницу в цвете с крышей, которая, кстати, тоже крашеная. Ну, тут, короче, такие по всей машине. Да и сеточка какая-то у нее, если честно. Хотя, хрен его знает. Ну, капот-то точняк крашеный. И там уже вот такой вот переход я нашел. Сейчас я попробую его поймать. Вот он. Не видно, вот здесь такой идет. Переход какой-то по лаку, кажется. Здесь уголочек делался. Тут рисочку немножко видать. Какие-то провальчики. Ну да ладно, короче, я покрасил не лучше. Ну, в общей сложности вот получилось так вот. Все, я надеюсь, все понравится, устроит. Езжай, Логан. Пока.